Добрый день! В прямом эфире телеканала Юрган программа «Рабочий полдень» в студии Екатерина Борш, и начнем с небольшой порции новостей. Синоптики России уже прогнозируют зиму. В целом, за 6 месяцев холодного периода с октября по март температурный фон на территории Коми ожидается около или выше средних многолетних значений. Мэрия Сыктывкара запустила интернет-голосование за лучшие проекты благоустройства набережной. На конкурс поступила 21 работа. За одну из них на ваш выбор можно отдать свой голос. Интернет-голосование продлится до 20 октября, и его итоги будут учитываться конкурсной комиссией при определении победителей. Ежегодно во всем мире 15 октября отмечается День борьбы с раком молочной железы. В этот день Министерство здравоохранения республики организует акцию по массовому обследованию женщин в учреждениях здравоохранения. Обратите внимание, что в субботу, 14 октября, в Сыктывкаре женщины смогут пройти осмотр специалистов-онкологов в Центральной поликлинике Сыктывкара, 2 и 3 Сыктывкарских городских поликлиниках, Сыктывкарской городской больнице, Эжвинской городской поликлинике и консультативно-диагностическом центре. Специалисты проведут осмотр и консультацию женщин по вопросам профилактики и лечения рака молочной железы. При наличии показаний посетительницам в этот же день проведут необходимые аппаратные обследования УЗИ и маммографию. Захватите с собой паспорт и медицинский полис. И продолжаем тему здоровья. Храп – это очень неприятный недуг, который проявляется во время сна. Он доставляет неудобства как для храпящего человека, так и для тех, кто находится рядом в данный момент. Кроме того, храп может сопровождать синдром апноэ, а вот это уже может угрожать жизни. Как достичь свободного дыхания во сне? Об этом говорим в ближайшие 40 минут. Гость нашей студии – сомнолог Евгения Габова. Здравствуйте. Добрый день, Екатерина. Добрый день, телезрителям. Напомню нашим телезрителям, что мы работаем в прямом эфире. 46 90 60 телефон прямого эфира. Звоните, задавайте вопросы, с удовольствием на них ответим, потому что такая проблема, так или иначе, я так понимаю, касается большого количества людей. Вот насколько распространен храп? Распространение храпа в старшей возрастной категории более выражено. После 30 лет порядка 6-7% людей имеют храп. Храп имеет порядка 30% людей, а вот уже его осложнение в виде остановок дыхания во сне порядка 7% людей. Чем старше человек, тем больше популяция людей, тем больше распространенность этого заболевания. Это связано с некоторым снижением тонусов, глотки, слизистых структур глотки. Соответственно, там порядка 60%. Мужчины и женщины как-то разделяются? Чаще? Да, у мужчин чаще эта проблема появляется в более раннем периоде. У женщин все-таки после менопаузы, после возникновения, тоже они догоняют мужчину в следующем. Причины у храпа есть какие-то определенно доказанные, четкие, что это стало причиной, или все что угодно может вести? Нет, есть, конечно, определенный круг причин, который наиболее распространен. Вообще нужно понимать, что храп возникает вследствие... Храп – это звуковой феномен, который возникает вследствие биения мягких тканей глотки друг от друга во время выдоха. Да? Похлопывание. Да, выдоха, вдоха. И, соответственно, этот феномен возникает только во время сна. Почему? Потому что во время сна возникает естественное расслабление мышц глотки, да, и сужение, соответственно, структур, что приводит к вероятности вибрации. Ну и причины могут быть усугубляющие храп и провоцирующие их. Естественные причины, такие как алкоголь, заболевания простудные, допустим, нарушение носового дыхания, усталость сильная. То есть на этом фоне храп может быть естественным и не опасным, если он возникает периодически. Другие причины, которые приводят к постоянному храпу, регулярному, практически всю ночь, это могут быть увеличение небных миндалин, это увеличение веса, наиболее часто распространенная проблема, заболевание щитовидной железы, гипотиреоз, ну и нарушение носового дыхания, естественно, тоже наиболее распространенные, пожалуй, причины. Ну, если храп, он может быть таким естественным и периодическим, да, предположим, простуда, да, и человек. В этих ситуациях стоит ли беспокоиться?
По поводу храпа? Да. Или вот пройдет, и ладно, и не думаем об этом. Да, беспокоиться не стоит. Единственное, в положении на боку храп будет легче все-таки переноситься. Ну, соответственно, вот. И восстанавливать носовое дыхание, возможно, применять сосудосуживающие средства, да, для носа, но не более 4 дней, мы об этом знаем. А если храп, вот он продолжительный, да, ну вот там муж храпит, да, а жена, ну, ежедневно, еженошно, точнее, получается, это случается. Вот когда в этой ситуации нужно забеспокоиться, то есть лучше продиагностировать, чтобы не было каких-то осложнений, или вот на что обращать внимание? Если храп становится постоянным каждую ночь в любом положении тела, так, более 6 месяцев, тогда это повод обратиться к специалисту. То есть когда не помогают посвистывание, похлопывание, там чуть-чуть, и все равно храпит? Пробуждение в любом случае будет помогать, да, прервать храп. Но когда человек засыпает, храп будет возобновляться, если это действительно хроническая какая-то причина. Здесь важно вовремя обратиться к специалисту, выяснить состояние проблемы на настоящий момент, то есть провести диагностику ночного храпа, да, и определиться с причинами, которые к ним привели. Чем раньше пациент обращается с этими проблемами, тем легче их решить. То есть это может не быть проблемой, лучше как заранее показаться и избежать проблем и осложнений. Да, своевременное обращение. Вот прежде чем мы нашим телезрителям расскажем о таком осложнении, как апноэ, да, остановки дыхания, я хотела бы спросить, если так много людей храпит, но почему же мы так мало вообще об этом всем знаем? О болезни, что это не просто слышно нам, но и может быть страшно? Да, но нужно сказать, что вообще в России это направление лечения храпа, остановок дыхания во сне, понимание того, что это опасное жизнеугрожающее состояние, заболевание, ну, наверное, развивается вот это направление 22 года. Тогда, когда началось в Барвихе, это управ делами президента санаторий, там в первый раз стали диагностировать и лечить таких пациентов и говорить, что это собственное проявление, да, более тяжелых, возможно, более тяжелое осложнение. Так как заболевание достаточно новое для медицины, нет обязательных программ, по которым обучаются врачи этому направлению, да? То есть эти темы не проходятся в институтах, нет обязательного на курсах специализации врачей, повышения квалификации, опять же, нет этих лекций. Ну и у нас нет диагностического оборудования в большинстве медицинских учреждениях. Хотя есть регионы России, которые отличаются. Санкт-Петербург достаточно, и в Москве достаточно много диагностического оборудования, в том числе и государственных учреждениях. Поэтому вот эта проблема у них выходит уже. Можно осознать распространенность данной проблемы и заниматься ей прицельно. Но все-таки синдром апноэ сна. Что это за такой загадочный синдром? Это заболевание, которое одним из проявлений которых является храп. Возникает оно, то есть сами апноэ, отсутствие пноэ дыхания, отсутствие дыхания во сне, возникает именно в период сна, в момент максимального расслабления. Здесь происходит смыкание дыхательных путей, которые приводят к невозможности вдоха, соответственно, снижение уровня кислорода, ну и фрагментации сна. То есть человек в конце эпизода апноэ, отсутствия дыхания, должен проснуться, выйти из глубокой фазы сна для того, чтобы возвести в тонус мышцы и сделать вдох. Вот такие ситуации с периодическими остановками дыхания и пробуждения и называются синдромом обструктивного апноэ сна. У него есть градации. Ну вот, чтобы было понятнее, давайте на экране покажем такую схему, да, как это происходит, а вы прокомментируете. Вот это как такой своеобразный срез, да? Вот здесь человек дышит хорошо. Да, человек начинает засыпать, дыхание через нос ровное, спокойное. Через какое-то время наступает расслабление мышц, да, там будет сначала храп, вот это остановка дыхания, да, полное спадение дыхательных путей. Ну, человек продолжает спать. В результате, собственно, что мы получаем? Человек борется или дышать, или спать, да, находиться в глубоких фазах сна.
Еще раз, для того, чтобы прекратить остановку дыхания, нужно проснуться. Получается, так как дыхание все-таки приоритетное, да, получается, человек совершенно не спит? Но опять же, Катерина, человек не может не спать более 10 дней, да, более 10 ночей, полностью вообще суток не спать. Это приводит к смертельному летальному исходу. Сам сон – биологически необходимый процесс. Мы спим треть суток, да, и там во время сна происходят важные функции. Это выработка гормонов, инсулин, тестостерон, соматотропный гормон гипофиза, иммуностимулирующие различные, да, процессы происходят. Вообще медицина, наука еще не все, естественно, знает. А с ней мы только начинаем догадываться. Диагностическое оборудование помогает нам все-таки функции определять еще дополнительно сна. Мы будем, конечно, двигаться в этом направлении, но сон необходим, и человек не может не спать и все время только дышать. Поэтому пациенты с тяжелыми апноэ засыпают днем. Дневная сонливость. Сначала это просто послеобеденная дневная сонливость. Тяжелые пациенты засыпают на работе, во время совещаний, за рулем. То есть есть пациенты, естественно, медицинская тайна, мы не можем говорить, да, о них открыто, но которые водят автобусы, которые водят такси, большегрузные машины, возят VIP-персон, и имеют это заболевание, они склонны к спонтанным засыпаниям, неконтролируемым, как минимум снижению внимания и памяти. Да, они засыпают на светофорах, но говорят, что потом периодически просыпаются, продолжают движение, ничего, бывает. Таким людям нужно помогать. Как человек обычно приходит? Вот как? Мы, может, опишем какие-то симптомы, ну, как бы ощущения, как человек себя чувствует, если у него есть, чтобы можно было заподозрить. Вот. Или как? На что опираемся в этой ситуации? Да, все индивидуально. По симптомам самое основное, если есть постоянный храп, если хоть когда-то зарегистрирована остановка дыхания, опять же, да, человек храпит, затишье, не слышно храпа, потом начинает двигаться и всхрапывание резкое, да, вот это вот остановка дыхания. И если есть дневная сонливость, это повод обратиться к специалисту однозначно. Есть другие симптомы, которые в той или иной степени появляются у отдельных пациентов. Это учащенные ночные мочеиспускания. Причем они полным мочевым пузырем, безболезненно. Человек поднимается, да, чтобы сходить в туалет, до 11-12 раз. Да, но если уже больше 2 раз за ночь, это уже патология, это уже повод задуматься. И из ночи в ночь причем, да? Из то есть ночи не просто что-то там лишнего морсика выпили, да, и стали... Да, то есть это регулярный процесс. Повышение давления, ночные, утренние часы, давление у некоторых пациентов более высокое именно в утренние часы, чем в вечерние. И если даже не принять препаратов, через часа 2 давление само стабилизируется. Такие пациенты с утра встают и говорят: а я разбит, а мне нужно отдохнуть после сна. Это, конечно, я говорю о тяжелых, наиболее тяжелых случаях. Дневная сонливость, снижение внимания, утомляемость, раздражительность. Но это не является специфическими признаками. Все-таки храп, остановки дыхания во сне и сонливость. Это то, на что нужно сделать упор. То, что как бы ориентируете. Это повод обратиться к врачу. Соответственно, приходит пациент, говорит, что вот у меня вот то-то, то-то, то-то. Как дальше диагностировать? Сидите рядом и слушаете, как он спит? Да, обязательно нужно посмотреть, что происходит ночью, для того, чтобы подобрать правильное лечение. Есть специальное диагностическое оборудование. В республике оно есть, в Республиканском кардиологическом диспансере. И у нас в лаборатории мы используем несколько типов оборудования, которые устанавливаются пациенту вечером, да, или выдаются вечером и диагностируют только время сна. Мы прослушиваем, снимаем спирограмму, то есть специальные канюли. Я, кстати, вот принесла аппарат. Это современный аппарат микрочек.
И он устанавливается на руку достаточно легко, да, удобный для детей, для взрослых пациентов. Затем устанавливаются канюльки, которые позволяют слушать вибрацию, дыхание, да, то есть прекращение дыхания, мы тоже это все увидим. Аппарат регистрирует эти данные и уровень сатурации, уровень концентрации кислорода в крови. Туда пальчик помещается, да, правильно я да. Ну и, собственно, мы видим эти результаты за всю ночь. А можно я подержу пока? Давайте. Ну, хочу посмотреть, насколько легко это. Попробуйте установить. Угу. А может быть, пока мы примем звонок от нашего телезрителя. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, слушаем вас. Скажите, пожалуйста, вот стоит ли бороться с дневным сном? Сплю по 8, по 9 часов, но днем обязательно хочется вздремнуть. Если я посплю часик, я уже не могу уснуть часов до 11 вечера. Угу. И потом просто ворочаешься, естественно, нервничаешь. И стоит ли бороться с дневным сном? Спасибо. Угу. Спасибо большое вам за звонок. Угу. Дневной сон может быть естественным, нормальным и не мешать здоровому образу жизни. Единственная продолжительность его должна быть не больше 40 минут, да, в среднем. И естественно, что если вы спали днем, то ночной сон нужно на это время уменьшить, да? Уменьшить даже, да. То есть все равно в сутки человек, есть необходимая индивидуальная норма часов, которые необходимо спать. И если вы поспали днем, значит ночной сон просто уменьшается по продолжительности. Это естественный процесс. Если есть дневная сонливость, несмотря на то, что вы достаточно времени высыпаетесь ночью, есть смысл обследоваться. Да, нужно посмотреть и обследоваться, в чем причина. Может, связано с тем качеством сна, да, которое происходит ночью, может быть, тоже остановки дыхания. Ну вот легкий на самом деле надевается, и ребенку не будет давайте мешать. Я вам помогу. Я, наверное, соображу как-то, да, то есть так через уши, да, и надевается. Немножко не так, да? Но почти. Да? Ага, то есть да, ну, все правильно, то есть устанавливаются канюльки в носик, потом идут за ушки, да, и здесь подтягивается как ремешочек, вот так понятно. Вот. Да, и пульсоксиметр на пальчик. Уровень сатурации мы измеряем вот чуть-чуть только дальше, там считывающий элемент и еще поглубже, то есть пальчик не должен торчать. Да, вот таким образом. Все этого достаточно для того, одна ночь, проведенная с оборудованием, позволяет нам уже говорить о конкретном диагнозе, о степени тяжести заболевания и предполагать методы лечения. А он не пищит, не шумит, вот он мешает спать? Нет, даже не подсвечивается экран, то есть информацию полностью пишет на себя, этого достаточно удобно. С утра встали и сняли оборудование, затем можно просмотреть данные и на экране монитора. Ну, мы, соответственно, с помощью специальной программы обрабатываем данные исследования. Достаточно легко. Одной ночи достаточно для того, чтобы диагностировать уже, да? Да, это связано с тем, что тяжелый пациент, у него каждая ночь будет тяжелой, да, и здесь каких-то особых проблем диагностики мы не видим. Отклонение ночь от ночи может быть там 10%, но этого разброса достаточно, чтобы поставить правильный диагноз. Вот один из примеров, с чем обращаются, да, и как выясняется, что это, с чем страдали. Давайте посмотрим небольшой сюжет. Моему ребенку 7 лет. Практически с детства, с пеленок, мы страдали храпом. Очень много и часто болел, много сил и средств было потрачено на его лечение. Обращались ко многим специалистам, но никто точно диагноз нам не поставил. Было проведено обследование, ночная пульсоксиметрия, и поставлен точный диагноз. Синдром обструктивного апноэ сна, тяжелая форма, гипертрофия небных миндалин 3-й степени, после чего ребенок был направлен на операцию. После проведенной операции дыхание ребенка нормализовалось.
Ну, на втором видео, естественно, было темно, потому что ребенок спит, и вот абсолютная тишина. А на первом вот реально вот на самом деле сопереживаешь этому. Хочется подышать за него. Вот у меня дочка, когда простужается, за нее хочется подышать. Здесь тоже вот прям страшно. Да, этот пациент с мамой, они обратились, наверное, полгода назад. И первое, с чем она пришла вот с этим видео. Там видео более длинное, и остановки слышно и видно по 30 секунд. Здесь мы, то есть, услышали подхрапывание и пробуждение ребенка, чтобы сделать вдох. Там по 30 секунд ребенок не дышит, остановки дыхания. Да? И она вот с этим ходила несколько лет по врачам, пыталась найти лечение, причины, да, и помочь ребенку. Мама большая молодец, потому что она достигла желаемого. Вот к тому, что если очень чего-то хочется, обязательно результат будет. Да. Крайне тяжелая форма синдрома обструктивного апноэ сна была обнаружена у этого пациента 7 лет. Да, средний уровень кислорода, концентрация кислорода в крови 85, минимальный порядка 60%, остановок дыхания порядка 50 в час. То есть это тяжелая форма, при которой срочно необходимо. Ребенок совсем еще, да, то есть. Да, необходима операция. Здесь не было избыточного веса, здесь не было там заболеваний щитовидной железы. Здесь причиной было увеличенные небные миндалины, которые видели все специалисты, но при этом тяжело заподозрить заболевание, если нет диагностики. Да, после того, как одним из специалистов все-таки было назначено проведение диагностики у нас в центре, мы определили, что причиной в данном случае являются увеличенные небные миндалины. Ну и в Республиканской детской больнице был прооперирован ребенок. Действительно хорошие результаты, кислород в пределах нормы. Они даже очевидные, да, вот в пределах вот этих нескольких секунд, которые мы смотрели. Для ребенка это очень важно, своевременно провести эту операцию, устранить заболевание, потому что это заболевание проявляется синдромом дефицита внимания у детей, что создает проблемы при обучении в начальных классах. Это достаточно важно для будущего ребенка. Звонок, давайте примем. Здравствуйте. Здравствуйте, мы вас слушаем. Здравствуйте, здравствуйте. Слушаем вас. Я бы хотела Евгении Викторовне Габовой сказать большое спасибо. Я к ней в сентябре обращалась по поводу храпа. И вы знаете, как-то мне даже легче стало. Спасибо большое, спасибо за звонок. Спасибо. А, кстати, вот есть какое-то, не знаю, даже обязательное, чтобы они чуть попозже пациенты приходили и говорили о том, успешно, неуспешно, как через год, через 2, через 3 себя чувствуют такие, или это по желанию? Когда мы говорим о храпе, о заболеваниях, не сопровождающихся высокими рисками инсультов, инфарктов, рисков для жизни, тогда мы рекомендуем пациентам через полгода к нам обратиться, выполнить все рекомендации для того, чтобы устранить это заболевание. Да? Если мы говорим о тяжелых пациентах, то кратность приемов у нас, также где-то через полгода они показываются к нам с оборудованием, мы считываем данные, мы контролируем эффективность лечения. Раз в полгода, да, нам достаточно, в принципе. А апноэ может пройти сам по себе? Самоизлечение какие-то вот. Если устранена причина, апноэ, опять же, среднетяжелой формы, среднелегкой формы, если причиной было нарушение носового дыхания или вес, пациент справился с носовым дыханием, допустим, с лор-врачи, там провести септопластику, да, пролечились, или ушел излишний вес, да, улучшаются параметры, соответственно, снижается кратность проявления этих апноэ. И при снижении веса, нужно сказать, по научным данным, на 10% от исходного параметры дыхания улучшаются до 50%. Да, мы вот с пациентами прямо рассчитываем, сколько необходимо снизить вес, чтобы достичь хороших результатов. У многих это получается. Главное вовремя прийти, увидеть проблему и понять, как ее решить. Еще один звонок успеем принять. Мы приветствуем вас. Здравствуйте, мы вас слушаем. Ориентируйтесь, пожалуйста, на то, что вы слышите в телефонной трубке. Здравствуйте. Алло. Слушаем вас. Пожалуйста. Алло, добрый день.
Добрый день. Вас что-то плохо так слышно. У меня такой вопрос. Вот это вот сейчас доктор Габова, Да. как бы в эфире, ну, это в эфире. Я хотела бы узнать, вот в какой больнице она принимает и платный ли это прием? Катерина ответит Да, на этот вопрос. Спасибо большое вам за звонок. 46 90 38 – это телефон редакции. Обратитесь, пожалуйста, я вам подскажу, потому что вот, да, это платный прием. Про СИПАП-терапию мы расскажем чуть позже, после рекламы обязательно, потому что хочется хорошо остановиться на этом и хорошо рассказать. Но вот апноэ сна, почему все-таки так опасно? Может быть, сонливая я буду, ну и ладно, ну что, зачем мне это лечить? Почему все-таки это на самом деле жизненно опасно? Да, потому что помимо сонливости и рисков попасть в ДТП, если при этом человек водит машину, а риски увеличиваются в 5 раз больше, чем у людей в алкогольном опьянении, потому что это неконтролируемый процесс. И это самое страшное ДТП. Человек засыпает за рулем, он даже не успевает очнуться. Кроме этого, высокие риски сердечно-сосудистых осложнений. Мы говорим о инфарктах, о инсультах. По данным исследований, которые проходили порядка 10-18 лет, различные исследования, риски получить инсульт на фоне синдрома обструктивного апноэ сна увеличиваются в 5 раз при тяжелой форме. Инфаркт также, по разным данным, от 3 до 6 раз увеличение вот этих рисков. Это связано в первую очередь с ишемией, то есть с кислородным голоданием. Остановка дыхания, спадение дыхательных путей, просто воздух не поступает в организм, соответственно, все органы, да, голодают. Высокое давление, риски инсультов, инфарктов на фоне высокого давления в утренние часы. Нарушение ритма сердца и внезапные смерти во сне. У меня есть несколько пациентов, которые, к сожалению, мы не смогли найти точки соприкосновения, и они погибли. То есть они умерли, хотя знали об этом заболевании и могли с этим бороться. Это важно. Это серьезно и важно вовремя все лечение начать. Если вы что-то пропустили и хотите пересмотреть фрагмент программы, воспользуйтесь функцией управления просмотром телевидения Ростелекома. А на сайте нашей телекомпании jurgen.rf хранятся записи всех эфиров рабочего полдня. Их также можно в любой момент пересмотреть. Сейчас пришло время рекламы, продолжение программы через пару минут, так что не переключайтесь. Рабочий полдень вновь с вами. Сегодня мы говорим о такой звучной проблеме, как храп и синдроме апноэ сна. И гость нашей студии сегодня сомнолог Евгения Габова. Записали мы еще одну из ваших пациентов и предлагаю всем нашим телезрителям тоже услышать его ощущения. Моя история началась с 2014 года. Мне сделали шунтирование, вставили пружину. Потом два года я все болел, не мог приходить, пока меня не свели с хорошими врачами. Был сильный вес, я был еще полнее, весил 128 килограмм, сейчас у меня 111. Потом тем летом я приобрел аппарат. Пробыл я с ним год сейчас. Я за этот год и храпеть перестал, и вес, все наладилось. И у меня восстановилось, сердце. Сейчас я завел ферму, КФК открыли, крестьянское фермерское хозяйство. Быков, поросят разводим, трудимся. Все, откармливаем все их. И это все, что Господь Бог дал, главное здоровье. Слава Господу. Лечение дает даже больше сил. Настолько много, что появились силы даже собственным бизнесом маленьким заниматься. Когда пришел, и вашими глазами, Сергей Иванович, когда пришел и когда уже после лечения? Сергей Иванович пришел в прошлом году летом. Это был тяжелый пациент с высоким весом, с одышкой, при минимальной физической нагрузке, отеки ног, учащенное количество мочеиспусканий крайне, которое мешало, в том числе и спать. Но это один из, наверное, рекорд по количеству мочеиспусканий, то, что у меня есть опыт по тяжелым пациентам.
Кроме того, у него были не просто остановки дыхания, но когда он начинал дышать и просыпался, выходил из остановок дыхания, кислород не поднимался на уровень нормы. Это было одно из проявлений синдрома ожирения и гиповентиляции. Там были дополнительные особенности в виде центрального апноэ. То есть заболевание было ярко выражено, это плюс сонливость, плюс ограничение физической нагрузки. И выйти из этого состояния его было крайне тяжело. Когда я вот недавно взяла его карты, я читаю «Пенсионер», а сейчас он ко мне приходит и тоже рассказывает, что вы знаете, с прошлой осени мы тут и хозяйство, и все открыли. Действительно, люди после того, как подобрано эффективное лечение, начинают снижать вес, увеличивается физическая нагрузка, у него были проблемы изначально, то есть решался вопрос о установлении кардиостимулятора. Там были нарушения ритма на фоне остановок дыхания во сне. В результате мы справились с остановками дыхания, человек вернулся в общество, да, и вот он такой в позитиве, он улыбается и говорит, если нужно кому-то рассказать, как мой опыт, я об этом расскажу. Ну вот СИПАП-терапия, я предлагаю, как она действует, посмотреть в срезе, опять-таки, на экране, и вы поясните. Да, при тяжелых формах остановок дыхания во сне, когда по-другому справиться с ситуацией невозможно, и риски умереть в 5 раз повышены по сравнению с такими же людьми той же возрастной категории, применяется СИПАП-терапия во всем мире. Да, у нас в России, опять же, в течение последних 22 лет только. Это оборудование, которое создает положительное давление в дыхательных путях во время сна, и в том числе во время выдоха. Оно не настолько сильное, чтобы вот как когда захватывает дыхание, когда сильный порыв ветра, да, оно небольшое. Да, то есть оно позволяет выдохнуть, но достаточное для того, чтобы дыхательные пути не смыкались. Человек засыпает, у него вес, у него отеки и так далее, да? Глотка пытается, могла бы закрыться, но давление, создаваемое аппаратом, поддерживает давление в дыхательных путях. В итоге человек, потому что мы убрали саму причину, восстанавливается артериальное давление, уходит нарушение ритма сердца, нормализуется кислород, постепенная динамика выходит, там нормализуется выработка гормонов, сжигающие жиры, поэтому такие пациенты постепенно худеют. Нормализуется выработка тестостерона, что очень важно для всех. Подержу, да? Для всех людей, особенно молодого возраста. Собственно, такие пациенты, да, зачастую начинают жить заново. Возвращаются... Нет, немножко по-другому. Хотите, я вам помогу? Нет. Да, вот так вот. То есть это пожизненное лечение? Эта маска устанавливается на нос и упор на лоб. Значит, лечение по научным данным часто является пожизненным. Часто. Вот так вот закрепляю. Почему? Потому что это протез, который позволяет дышать. Человек без него дышать не может, да, и в любой момент может умереть. Однако на нашем опыте есть люди, 30%, особенно если они обращаются в молодом возрасте с этими проблемами, с которыми мы решаем проблему, помимо того, что используем оборудование и не профилактируем риски инсультов, инфарктов, мы решаем саму проблему, которая привела к апноэ. Есть еще такие возможности. Но зачастую, особенно в старшей возрастной категории, настолько перетянуты структуры глотки, что даже снизив вес, мы не сможем уйти от апноэ. Но при этом не развивается зависимость, оборудование легкое в использовании, только достаточно одеть маску. Тот же самый 70% вопрос, насколько шумное? Сейчас производитель заинтересован на то, чтобы минимально доставлять дискомфорта. Был бы провод, мы бы включили, практически бесшумен. Практически бесшумен. Ну, то есть, например, если супругу или супруге больного мешать не должно? Храп мешает меньше, чем храп. Понятно. Спасибо вам большое, что пришли в студию, рассказали. Знаете, дорогие телезрители, что храп нельзя оставлять без внимания, особенно если он продолжительный, потому что, к сожалению, к таким не очень хорошим последствиям может привести. Поэтому следите за своим здоровьем. Гостем нашей студии сегодня была сомнолог Евгения Габова. Спасибо большое. Спасибо. Я хотела сказать нашим телезрителям, что здоровый день начинается ночью. Высыпайтесь, да. Спите хорошо и качественно. Всего доброго. И с вами, дорогие телезрители, увидимся уже в понедельник. Хороших вам выходных, наберитесь сил. До встречи.